Когда я только приехал, конечно, это было все тяжело, тяжело. То есть, особенно когда в общежитии мы жили, то есть, ну какие-то я не могу сказать, что мне так прям в лицо говорили, но какие-то я слышал неприятные слова. Чурка часто во дворе, то есть, ну слышимость как-то хорошая. Там во дворе, если что такое, говорят, слышно. Ну, вообще ваши люди все-таки, когда ситуация какая-то критическая, они все-таки помочь могут. Ця мимоволі страшна річ, опинившись у неможливих умовах на рідній землі, ми сподіваємося, що допоможе чужа країна, і це майже надзадача, бо навіть іммігрантам за власним бажанням потрібен часто ресурс адаптуватися, і, передусім, це внутрішній ресурс. Але де його взяти, щоб не тільки адаптуватися, а нова країна стала другою батьківщиною. Какая наиболее проблемная точка эмиграции, я я это. Реальность всегда пугает, она всегда останавливает. Человек может с ужасом заметить, что на самом деле все то, о чего он, например, хотел уехать, он встретил там же, где он приехал. Или, может быть, он встретил там то, о чем вообще не задумывался, потому что был поглощен размышлениями или фантазиями о каких-то своих целях, о каких-то своих желаниях. А оказалось, что в этой стране или в этом месте несколько иначе все происходит. Совсем немножечко, чайную ложечку, но это оказывается существенным для него, и он начинает по этому поводу чувствовать тревогу. И, конечно, чем глубже он знакомится с этой страной, с бытом, с правилами, с местными с законами, с общением с другими людьми, он может столкнуться с другими сложностями, с такими точками, либо нет. Поддерживает его кто-то или нет. И тогда либо он погрузится в переживания, в депрессивные переживания, либо он более мягко с этим справится и перейдет к следующим фазам. 2000 року родина з Дагестану рятує свого 14-річного сина від військових дій. <звук> так Георгій опиняється в Україні. Мене з бабушкою отправили у нас були в Україні. Упинські. І нас відправили з бабушкой сюди. Перші проблеми почалися в дорозі. Вже у потязі люди, перевдягнені у представників закону, відібрали у нещасних біженців гроші та документи. Ось ми приїхали. Остались на нулях. А родственники. Тоже ми буквально трохи нас так на востоке не прийнято. А этот ми приехали приїхали, і практично одразу нас как бы попросили. Нам пришлось знімати жильє, денег нет. Нове життя в новій країні повне несподіванок. І найбільше з них не ті люди опиняються поруч у скрутну хвилину, на яких сподіваєшся. Приїхати батькам Георгія до України допомогли зовсім не родичі, а старенька вчителька, у якої хлопчик з бабусею, орендували кімнату. Пенсіонерка віддала всі свої заощадження, аби дагестанська родина поєдналася. З роботою теж було непросто. Пішов на Барабашово, навіть грузчиком не вийшло. І вийшло, що мені парень сусід, подсказал, что можно на южный вокзал пойти. И пошли мы на южный вокзал, там какие-то работы строительные проводились. Ну и мы убирали строительный мусор. Часто работали даже сутками. Какую-то часть денег я получил, а с какой-то частью денег прораб и нету. Был у меня такой сосед Костя. Говорит, вот надо, говорит, крышу крыть. В коридоре стоит баллон газовый. Ну как бы люди пугаются, ну наши. А он вообще пустой. Однажды утром, ну там буквально через пару дней. Он же мне говорит, что вот баллон будет заправленный, будем крыть крышу, все. Будет меня утром. Говорит, пошли, пешком идем заправлять баллон. Говорит, обратно, едем в автобусе. Я думаю, ну, наверное, он шутит, ну какой черт автобус. Приезжает автобус. Передние двери открываются, задние открываются. Костя на передние, я на задние. Захожу, становлюсь на нижние ступеньки, стою с баллоном, он вверху стоит. Люди на меня еще так смотрят. А водитель же понял, что мы вдвоем. И говорит, с баллоном нельзя, пацаны. А Костя ему говорит, отец, мы заплатим. И платят за баллон как за пассажира. Так мы едем втроем. Костя, я и баллон. когда попадаешь в другую страну, это как на другую планету. И поддержка часто приходит не от тех, от кого ждешь. Родными могут оказаться не те, кто там, родные по крови, по национальности, а тех, кого ты встретил здесь, тех, кто тебе помогли. 12 тяжких років, і нарешті життя вийшло на світлий бік. Георгій зараз має освіту, має роботу і вже власну родину. І дякую всім тим, хто був поруч ці 12 років, хто допомагав і не давав втратити віру. Зараз він каже, Україна моя друга земля, бо я тут щасливий. Устроївся я служби охрани свого бога государство. Мені в общем там час комфортно, хорошо. Зараз уже я женився. Очка мені Аня. Ми дякуємо організаторам фестивалю з нашого боку та з боку Республіки Польща за надзвичайно цікаву і насичену програму та Українсько-Польському межруї за високу оцінку нашої творчості. подбирать передачу ⁇ Житящее, простише». Естественно, пожелать вам высоких рейтингов, успехов. Ну и, наверное, чтобы у вас также было все гармонично со временем на работу, со временем на вот... У вас все получалось замечательно. Все хорошо. Мне хочется поздравить с Новым годом замечательную компанию Харьковского областного телевидения. Мне хочется поздравить с Новым годом замечательную ведущую, оператора, помощника, всю-всю эту творческую плеяду. Я очень довольна таким сотрудничеством. Я получаю море удовольствия от сотрудничества с людьми, которые любят свою работу и просто транслируют в пространство свою креативность и творчество. И я бы пожелала такого творчества и такого оптимизма всем зрителям, всем, кто хоть когда-то смотрел эту передачу Житящая простише, чтобы они с таким же радостным выражением лица смотрели на мир, как сейчас смотрит на меня Ирочка. Спасибо. Сьогодні ми дякуємо партнерам програми, кажемо спасибі нашим гостям, експертам, психологам. І я особисто дякую нашій команді, нашій телекомпанії та й просто друзям за вчасне добре слово. Ми дякуємо кожному глядачеві, що сміливо та щиро вирішив запитати про те, у чому не зміг розібратися сам, чи поділився роздумами, чи хорошими новинами. Ми дякуємо тим, хто нам пише, хто відмічає життя ще простіше маркером у бумажняній програмці передач, хто дивиться з YouTube, хто вмикає телевізор. У понедельник о 16.20, в вторник о 12, там в неделю о 15.00. Ждяще, простише. Я хочу вас поздравить с двумя годами успешной работы. И я вот всегда, э, мне важны какие-то примеры. И у меня есть приятельница прекрасная в Нижнем Новгороде. И я уже не помню, в связи с чем. Я, мы общаемся с ней э, по электронной почте. Я ей какое-то письмо написал. И почему-то дал ссылку на передачу на вашу и она была очень поражена уровнем профессионализма то есть она вообще не ну, была ну, для нее было неожиданностью что вот у нас в Харькове в общем-то достаточно профессиональное телевидение пора уже брать большие масштабы будьте счастливы живите радостно любите друг друга ура ирочка с тобой передачи очень интересные очень интересно, люблю я, вот и всегда часто смотрю их. Мне нравится, зятя своего сыночка видела, и дочь видела, и сама царица была. И тебя каждый раз вижу в телевизоре, всегда с тобой здоровая. Здравствуй, солнышко мое. Очень нравится, Ирочка. А ты все, чтобы всегда здоровалась со мной, отвечала, солнышко. Хорошо? Хочется поздравить программу «Житяще простейшее» с днем рождения два года и программа очень много сделала с моей точки зрения для людей, для участников программы. Хочется пожелать творческих успехов, любви, чтобы, они, чтобы вы развивались и у вас все получалось. Потому что когда у кого-то хватает смелости задать вопросы, получить ответ в программе, а те, кто не задают вопросы, могут просто посмотреть эту программу, и что-то им откликнется, они тоже для себя могут получить ответ. Поэтому, с, точки, ну, с моей точки зрения, это замечательная программа, поэтому много-много вам дней рождений, живите долго и счастливо, и большое спасибо, что вы есть. Залишайтесь с нами уроке 2014. Житящее простишь.